По улице Верхнепортовой производятся работы по установке бордюрного камня, по укладке выравнивающего слоя. В данный момент сейчас мы укладываем выравнивающий слой. Уже взято порядка около 700 тонн. Совместно с подрядчиком взяли мы керны, замерили прибором своим. Завтра будут результаты из лаборатории, и уже дальше можно будет уже судить. То есть о качестве асфальтобетона. Пока, думаю, все будет в порядке.